своего биологического отца, если это доказывают его опекуны, попечители, мать. Такие Оно... женщины исходные, как себя ведут, не вот так надо вот. любовью заниматься в каких-то проулках, с кем попало. Давайте вернемся к отношениям вашим с Борисом Немцовым. Вы еще говорите, что вас, вероятно, ждала бы такая судьба, как другие женщины, что через некоторое время он бы признал ребенка, и все было бы хорошо. Да. Он любил вас? Однозначно. Однозначно. Вот. Послушайте, Почему, да? А где должна была на улице с ним встречаться? Зал. Я так понимаю, Секунду, такие зал. вопросы здесь интересные. Я вообще, может, Не теряйте эмоции.